Міський голова продовжує відповідати на питання, які надходять від жовтоводців. На початку тижня відбулася вже традиційна прес-конференція мера жовтих вод Володимира Абрамова, яка має назву «П'ять питань міському голові. Що ж сьогодні цікавить жителів міста найбільше? Дивимось далі. І так, на питань, які вопросах, сьогодні. Основний вопрос, на я хотів би отвіти, вопрос касається таки повторно конкурса, которые проводятся и проводились на вакантной должности директоров коммунальных предприятий. Основные вопросы людей интересуют, сколько все-таки людей принимало, претендентов принимало участие в этом конкурсе, что мы хотели бы изменить в проведении этих конкурсов, ну и вообще видение как мы в будущем видим проведение конкурсов. Значит, первое, хочу сообщить следующее. В конкурсе на замещение вакантной должности директора коммунального предприятия Желтого Пластить принимало участие 4 претендента. 4 претендента, вы знаете, контракт был подписан с одним претендентом, причем, еще раз повторюсь, по просьбе этого претендента контракт был подписан на отопительный сезон. По предприятию Чистое место было общее количество претендентов 6. 6. На первом этапе было 6 претендентов, желающих занять вакантную должность предпри... директора предприятия ⁇ Чистое место ⁇ В конечном счете конкурс прошел. Вы знаете, контракт подписан с победившим на конкурсе человеком по фамилии Ханис Дмитрий Эдуардович. Контракт подписан на три года. По взаимному согласию контракт подписан на 3 года. В соответствии с нормативными документами контракт на... Замещение вакантной должности коммунального предприятия или государственного предприятия подписывается на срок от 1 до 5 лет. У нас проводились конкурсы на замещение должности руководителей музея, библиотечного фонда, то в данном случае все эти контракты были подписаны на 5 лет. Вот. Но на 5 лет я пока такие контракты не подписал. Следующий у нас был конкурс, и проводится конкурс, это на замещение вакантной должности директора коммунального предприятия ПЖРО, то, что мы называем. Тот, это то предприятие коммунальное, которое обслуживает жилой фонд и занимается благоустройством города. К сожалению, на вакантную должность на это, на это предприятие было подано всего лишь одно заявление. На сегодня одно заявление. Вот. Конкурс проходит. Чем он закончится, я пока не знаю. Но пока одно заявление. Желающих, даже те, которых я просил поучаствовать, никто не согласился. Многие понимают ответственность директора этого предприятия перед жителями за прежние недоработки, и поэтому не каждый соглашается работать на этом предприятии. То есть, знаете, как я говорю, языком не строить. То есть, вот факт, на чистое место 6 претендентов, а на ПЖРО только один претендент. Вот. Чем закончится конкурс, я пока не знаю. То есть, конкурс пока в данное, по данному предприятию проводится. Относительно директора коммунального предприятия Ритуальная служба, то есть то предприятие, которое является специализированным занимается захоронением, то есть предоставлением услуг в похоронной сфере. На мое удивление, на вакантную должность этого директора предприятия на сегодня подано 5 заявлений. 5 заявлений. Вот. Ну, уже и будет конкурс. Я так понимаю, конкурс сейчас проводится. Заседание конкурсной комиссии планируется на этой неделе первое, потом, я думаю, будет второе. В конечном счете результаты мы огласим. Еще раз хочу довести до сведения жителей, претендентов о том, что конкурс, заседание конкурсной комиссии проводится под диктофонную запись, которая потом может быть предана гласности, что вы имели в виду. Надходят веджувтводцы в запитання, комментарии с приводу харчування детей в школах та дитячих садках. Мы сделали революцию. Я не побоюсь этого слова. Долго пытались перевести питание с коммунального предприятия, комбината школьного питания, на непосредственно школы и детские садики. Наконец-то мы это сделали. Несмотря ни на что, сопротивление было. Когда-нибудь можно об этом даже написать целую историю, как это все проходило, какое было сопротивление, противодействие и так далее. Тем не менее, это сделано было. Вот, теперь возникла определенная проблема, связанная с тем, что, что дети стали питаться больше, чем питались. То есть дети теперь питаются, я вы знаете, ездил на проверке в два, два заведения, это в школу, в третью и в детский садик 32, -й. смотрел, как там проводится питание, то по детским садикам еще как бы ничего принципиально не поменялось, то по школам поменялось принципиально. То есть дети вот в третьей школе, допустим, питаются теперь в два раза. То есть там такой поток детей на питание, и, соответственно, настолько увеличилась работа поваров, что теперь идет несоответствие по производительности поваров и той техники, которая у них есть в 80-х годов, в 70-х годов техника, она не соответствует потребности детей в питании. Вот это и есть проблема. Сейчас мы эту проблему пытаемся решить таким образом, что руководитель отдела образования предоставил мне перечень оборудование, которое необходимо закупить дополнительно для того, чтобы обеспечить производительность, соответствие производительности, и предоставлен мне перечень штатных единиц, которые необходимо дополнительно ввести в школьные блоки питания для того, чтобы обеспечить производительность. Потому что, если вы понимаете, если токарь, работая на станке, который имеет фиксированную производительность, не обеспечивает столько количества деталей, сколько надо, тогда надо менять либо станок, либо дополнительно устанавливать станок и вводить еще одного токаря и так далее. Вот над этим мы сейчас работаем. То есть, в конечном счете, положительность этой реформы была в том, что дети стали питаться больше, в конце концов, и дешевле, и э, питание лучше, но при этом имеет э, негативное последствия, у нас есть проблема теперь с оборудованием, но ее все равно надо было менять, вы же понимаете, мармиты и печи, которые в 80-х годах, в 70-х, вы представляете, какой там у них потребляемая электрическая мощность и какая неэффективная работа. И холодильники, вы даже можете только представить, холодильники 70-х годов, там они вообще, то есть когда специалист посмотрел, он говорит, Владимир Васильевич, их даже запускать нельзя, потому что если вы запустите, то это для работы, для, детско для школы это настолько будет неэффективно, что просто можно вылететь в большой минус. Поэтому сейчас будет меняться и морозильные камеры и так далее, и так далее. Все оборудование будет меняться. Современное оборудование, которое сейчас настолько энергоэффективно, что не сравнить с тем, что э, было раньше. То есть морозильные камеры, там 70-х годов, вы же поймите, что это ну, просто работа их нерациональна. Относительно питания, Значит, введено, но и распоряжением комиссия, которая будет осуществлять проверки питания. И она будет осуществлять проверки в дальнейшем. Проверки эти неожиданно без обиды СМИ. Я вас не приглашаю по ряду причин. Во-первых, прежде чем мы идем на проверки, чтобы вы понимали, я за свои деньги покупаю комплект полностью стерильного как это, стерильной одежды. То есть это халат, это шапочка, это бахилы, это маски на лицо полностью я покупаю для всех проверяющих. То есть мы заходим в пищевые блоки полностью снаряженные. Вот. Мало того, куда мы идем до конца, ну никто не знает, куда. даже я когда еду, я вот только когда еду уже, я тогда в момент движения, я принимаю решение, в какой детский садик или в какую школу мы едем. Так это было из третьей школы, так это было из детского садика номер 32. Проверки будут продолжены. Есть недостатки в работе. Основные недостатки в работе, я вам скажу сразу, проблема с документами. То есть люди, которые работают у нас в системе питания в школах и в детских садиках, они вообще далекое представление имеют о документе, обороте, который необходимо оформлять при работе с товаром, который заходит туда. Есть проблемы были с поставщиками, Некоторые поставщики, поскольку они считали, что они главные, поэтому они позволяли себе диктовать условия для школ и детских садиков при поставках. Но ну я постарался поставщикам пояснить, что все-таки не, не главные, а главные дети. И в этой связи они должны работать на благо детей, а не на благо своего. На карман тоже работать должны, но тем не менее, когда они э, поставляют товар, который невозможно есть, и там, или который можно выбросить, или который построчен, то это недопустимо однозначно. То есть таких поставщиков, скорее всего, у нас не будет. Проблема с питанием пока остается. Имеется в виду, еще, еще раз говорю, не проблема в том, что не решили мы питание детей в школах без КШП, а проблема в том, что у нас нет достаточно хорошего оборудования экономного. И у нас перегружен персонал. Вот это действительно у нас пока есть. С этим будем работать. Постараемся это, эти недостатки ликвидировать. По поводу вообще садиков и школ, скажу сразу. Значит, на прошлой неделе мной дано было поручение руководителю отдела образования и работниками с полкома, моим замом, разработать программу перевода на автономное отопление всех детских садиков, которые не, не на автономном отоплении. І всіх школ, які зараз не на автономному втопленні. По крайней мере, к следующему году ми постараємося почати роботи по за переводу оставшихся школ і оставшихся детских садиків, в которых не автономного топлення, на перевод на автономне отопление. Нагальне питання зараз це опалення. Дозволи на встановлення автономного опалення продовжує видавати міжвідомча комісія в міськвиконкомі. Я Я ще рішення правильно. Потому что люди, которые умеют, как я говорю, обычно плавать, они имеют право плыть самим. У человека самое главное в свободе – это свобода выбора. Поэтому мы такое разрешение, такие дозволы выдаем. Заседает комиссия. Сейчас, сейчас она заседает без участия. То есть люди, которые не хотят при, при, приходить сюда в исполком, они будут не приходить. Есть комплект документов. Комплект документов есть. Долги оплачены. Комиссия формально выдает разрешение. Дальше наступает вторая серия, это выдача технических условий. Сегодня на оперативном совещании, которое проводилось в полкоме, присутствовал представитель ЦЭКа, э, ну, сетей желтоводских, ЦСРских, Виталий значит, он пояснил, что никаких проблем по электрическому отоплению, выдачи технических условий в городе желтой воды нет. Будут проблемы характера такого, что в этом доме, например, не будет достаточно мощностей для того, чтобы установить индивидуальное отопление. Да, это будет проблема технического характера. Но проблем организационного плана выдачи разрешений у них нет. Они выдают без проблем. По газовому отоплению индивидуальному, значит, у нас будет отдельное совещание. Я приглашал сегодня на оперативное совещание на 10 утра в представителя газового, как мы называем, газовой службы города Желтой Воды. Да на самом деле это представительство Нерпетровсгаза. К сожалению, они были заняты на своих оперативных совещаниях, но мы с ним наметили, с руководителем, с Александром Каро наметили оперативное, рабочее совещание, которое в ближайшее время на этой неделе будет проведено потому что я хочу понимать, какое у нас положение с выдачей технических условий на установку газового индивидуального отопления, потому что там вроде есть какие-то вопросы. В целом работа комиссии, я считаю, сейчас более-менее, как мы говорим, устаткувалась. Мы раньше никогда этого не делали, поэтому, естественно, были какие-то ошибки, какие-то недоразумения были, скажем. Человек сегодня подает заявление, сегодня получает дозвил. А человек, который подал в августе, почему-то еще до сих пор не получил. Есть вопросы. Были вопросы, но я думаю, мы на них потом ответим, кто за этим стоит и почему так происходило. Вот. Но на сегодня таких проблем нет. Все заявления, которые граждане приносят сюда, после депутатского запроса депутата Журила Николая Николаевича, мы осознали, что, наверное, он прав. Все заявления, которые граждане, желающие получить дозволы на отключение от централизованного отопления, проходят через СНАП, Центр на доня предоставления административных послуг украинского СНАП. То есть комиссия непосредственно с гражданами-заявителями не общается. Такое требование закона. Общее количество заявлений примерно по оценкам членов комиссии и секретаря примерно 2500 у нас всего даже если все эти две с половиной тысячи населения перейдут на индивидуальное отопление и плюс еще тысячу с лишним, которые бы раньше были, то для централизованного отопления, которое предоставляет услугу э, золотого теплосети, катастрофы не происходит вообще. Руководитель теплосети мне пояснил, даже 50, если 50 процентов жителей города перейдут, отключатся от централизованного отопления и перейдут на индивидуальное отопление, катастрофы для теплосетей не происходит. По поводу тупиковых вы знаете, у нас есть тупиковые районы, в том числе сегодня рассматривался вопрос по улице Украинская, 46, э, по поводу того, что перевести этот район на автономное отопление. Да, все хорошо, ну вот тут жители написали мне письмо о том, что там ну, чуть ли не с требования, давайте же нам бесплатно, все и так далее, и так далее. Ну, э, еще раз говорю, если бы у меня было 200 миллионов доходной части, в местном бюджете, то, наверное, бы им позволили себе наверное, много домов перевести на автономное отопление уже без всяких разговоров. К сожалению, условия таковы, что требуются деньги вот туда, вот туда, вот туда и вот туда. И денег на автономное отопление перевода конкретного дома у нас достаточно мало. По автономному отоплению, еще раз говорю, направление следующее. Бюджетная сфера, мной дано указание сегодня на оперативном совещании, всем остальным, кроме отдела образования, то же самое. Работать над тем, что проекты по переводу на автономное отопление отдельно стоящих зданий. УПСЗН, центр занятости и так далее, и так далее. В конечном счете цель будет такая, что каждое здание должно, если это бюджетное здание или предприятие, или организация, оно должно себя отапливать самостоятельно. Единственное, чтобы не получилось, как у нас по Казакова 5. И в других городах была такая ситуация. Людям дали деньги в некоторых городах на покупку котлов. Они эти деньги, извините меня, пропили. Дали деньги на счетчики. Он, я разговаривал с одним депутатом, он был совет. Он приехал, говорит, на прием к, к, к жителям. Жительница города просит его, дайте мне деньги на счетчик. Ну, дали деньги на счетчик. Купил счетчик, она его взяла, пропила, его не было счетчик. По Казакову 5. Купили котлы. Ну, там, посмотрите, не у всех котлы есть. А вот простите, что там у тех квартир, где нет котлов, куда они их дели? Ну вот знаете, куда они дели эти люди, эти котлы, которые им купили. Вот, так, вот такой вот у нас, я говорю, вот это как? Это как поступили? Правильно ли вы неправильно поступили? Вот чем может закончиться? То есть за бюджетные деньги купят вам котел, что с этим котлом сделает человек, который нуждается в постоянном потреблении водки или наркотиков, неизвестно. Хвилююсь, что і стан и в Стан медицины вместе про реформирование медикосанитарной части номер 9 далі. СМСЧ является государственным учреждением. Государственным. Никакого отношения к реформированию этого учреждения город, по большому счету, не имеет. Кроме того, вы должны понимать, реформирование такого направления, как медицина, должны заниматься специалисты. Реформа, СМСЧ раз, Самсача идет и должна идти с на сегодняшний день, еще раз повторюсь, медицина в городе Желтые Воды софинансируется с нашего местного бюджета, потому что то, что дает государственный бюджет, своему государственному учреждению, очевидно, не хватает для того, чтобы просто выплатить людям зарплату. И как нам реформировать медицину? Мы, я что, специалист в медицине реформирован? Я что, опыт изучал? Поэтому вы должны понять, что это так не делается. Есть, со своей стороны наш бюджет... В этом году вот дал 11,6 миллионов, 11 миллионов. В прошлом году дали 4,7 мы. При том, что, что министерство в прошлом году, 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 году дало 45 миллионов, в этом 32. 32 миллиона, еще раз. Министерство, которое является органом управления СМСЧ, они являются, они обязаны финансировать, не мы. Мы можем софинансировать. Так они в письмах мне пишут, вы можете софинансировать, но мы уже не можем, а мы уже просто понимаем, что нам надо софинансировать. Так вот, мы дали 11,6, скорее всего, мы еще дадим больше 2 миллионов. Вот и посчитайте. 14 миллионов, при том, что министерство дало 32. То есть чуть ли не половину дает город. Ну, город э, с нашим доходом ну просто, скорее всего, не вытянет. То есть доходная часть города у нас примерно, скажем, ну пускай 80 миллионов. То есть это больше 10%, примерно 20% мы финансируем медицину нашу. И остальные вопросы, которые интересуют мешканців. Зачем мы проводим в исполнительном комитете, в актовом зале различные мероприятия, которые касаются там всяких программ, образовательных, программ обучения, правового обучения, написания проектов и так далее, и так далее. Мы считаем, что наша миссия все-таки взбудоражить людей и показать жителям, что в принципе можно самим что-то сделать, если вы хотите что-то сделать для себя. Если мы будем стучать в дверь, их могут не открыть, да, но могут и открыть. Просто надо выбрать направление, особенно вот я когда общался с представителями организации ГИС, это немецкие представители немецкой благотворительной организации, в том числе на уровне правительства, на Германии работает. Они мне сказали, Владимир Васильевич, сейчас немецкие благотворители, они готовы вкладывать деньги в соцкульбыт городу, а особенно в благоустройство переселенцев готовы. У нас в городе Желтые воды есть общежитие педучилища. На последнем этаже этого общежития, кто не знает, полностью переоборудовано весь этаж за деньги этой организации, не за наши, вы зашли туда, вы просто прозрели, какая там мебель стоит, какое оборудование. Это люди, которые Европа, они профинансировали переселенцев, которые там могут жить. Там живут сейчас переселенцы, но ну, небольшое количество переселенцев, тем не менее живут они. Можно посмотреть, какое оборудование, какие плиты там есть, какие кровати там есть, не у каждого квартиры, там, там туалеты перебурудуют. Вот для чего это делается? Для того, чтобы в конечном счете это все осталось в городе. Ну и последний вопрос, который уже выходит за пределы. Много задают вопросы по поводу оптимизации учебных заведений города Желтой Воды. Еще в сентябре прошлого года, изучая загрузку школ города Желтой Воды, я увидел, ну честно говоря, очевидная незагрузка некоторых школ. Некоторые школы загружены на 30%, 30% загрузка, даже не 80%, не 50%. Есть большие школы, 6-8 это примерно 50% загрузка самая большая загрузка это примерно 80-90 процентов это третья школа даже не 100 процентов источниками формы инициаторами форум, не мы являемся является министерство образования в данном случае они определяют как это деньги за пациентом а в данном случае деньги будут за учащимся эти как они это сделают это для меня вопрос потому что там специалисты пускай думают пусть берут европейский опыт когда они сделают реформы мы определимся Яким образом ми будемо участвовать в этой реформі як орган местного суправлення, сколько буде учебных заведений в місті Желтой Ну Но еще раз на сьогодні ні одного розпорядження об оптимизации школ я не підписував. Якщо ви бажаєте задати міському голові свої питання, адресуйте їх безпосередньо до міськвиконкому або звертайтесь на телеканал «Жовта річка» і ми передамо ваші питання.